гости моего канала. С вами снова Максим Андреевич на канале Безумный Макс в моей рубрике «От чего и почему». И сегодня мы с вами поговорим, зачем человек дышит. Человек втягивает в себя воздух. Без него человек не может прожить и пару минут. Почему? Дело в том, что в воздухе содержится кислород, который нам необходим для жизни. Воздух поступает через трахею, дыхательное горло, в легкие. Это такие большие губки, которые втягивают в себя не воду, а воздух. Скрестите руки на груди и сделайте глубокий вдох. Вы почувствуете, как легкие расширяются, наполняясь воздухом. А теперь мы с вами поговорим, почему человек икает. Прямо под легкими находится мышца, она называется диафрагмой. Иногда диафрагма судорожно сокращается, и в легкие начинает поступать слишком много воздуха. И чтобы преградить путь этому излишнему воздуху, голосовая щель наверху трахеи резко закрывается. Доступ воздуха прекращается так стремительно, что тело человека непроизвольно содрогается, а сам человек икает. А теперь мы с вами поговорим о том, почему человек чихает. Когда в твой нос попадает пыль, то телу хочется чихнуть, чтобы избавиться от нее. Легкие силы выталкивают из себя воздух, прочищает нос, а ты в это время чихаешь. А знаешь ли ты, что когда ты чихаешь, то воздух вылетает из твоего носа со скоростью 160 км в час? Если вам понравилось, ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. С вами был Максим Андреевич. Увидимся на канале Безумный Макс. Всем пока!